Ветер гонит тучу дыма, словно грузного коня. Вслед за ним неумолимо встало зарево огня. Только в редкие просветы темно-бурых тополей видно розовые светы обезумевших полей. Ярко вспыхивает майс с острым запахом смолы, шипя и разгораясь, в пламя падают стволы. Резкий грохот, тяжкий топот, вой, мычание, виск и рев, и зловеще тихий ропот закипающих ручьев. Вон несется слон-пустынник, лев стремительно бежит, обезьяна держит финик и пронзительно визжит. С вепрем стиснутый бок о бок, легкий волк душа ловит, зубы белы, взгляд неробок, только времени для битв. А за ними в дымных пущах льется новая волна опаленных и ревущих. Как назвать их имена? Словно там, под сводом ада, дьявол щелкает бичом, чтобы грешников громада вышла бешеным смерчом. Все страшней в ночи бессонной, все быстрее дикий бег, и огнями ослепленный, черной кровью обогренный, первым гибнет человек. Остановим пожары. Берегите лес.